второй подход. Ага. М. Поэтому все очень просто. Лично мое отношение, да, вот к тем мужчинам, которые брызгают слюной из-за того, что девушка не согласилась с ним там на интим после чая, кофе, ресторана, неважно чего, огромного букета роз, либо же маленького букетика, чего угодно. У каждого как бы разная, да, подход, разные возможности. Вы просто трусливые, неадекватные, слабовольные, малодушные существа. Что я вам еще могу сказать? Если вы не можете прямо говорить о своих желаниях и намерениях женщине, но идите расти над собой. Все. Вот все, что я на эту тему думаю.